Делал фартушок. Я готовый. У нас сегодня субботний завтрак с Эдуардом на Встречайте, хлопайте и готовьтесь есть очень вкусно. Привет, Эдик. Доброе утро. Доброе утро. Итак, мы сегодня готовим что? Шакшуку. Ближневосточный сытный завтрак выходного дня. Шаку жуку? Шакшуку. Шакшуку. Ну, в общем, шакшука или шаку жука. Давайте разбираться посмотрим небольшую справочку. Її називають яєчною богів. Шакшука традиційна туніська страва, назва якої в перекладі з арабської означає суміш. Поєднувати в цій страві можна усе від сосисок до кукурудзи. Хоча у традиційному рецепті тільки чотири складники: яйця, помідори, цибуля та спеції. Араби можуть годинами сперечатись на тему, чия бабуся чи мама смачніше готує традиційну шакшуку. А от те, що шакшука прекрасний сніданок для холодного зимового ранку. беззапречно твердження. Так, ну, мы знаем, из чего готовится шакшука в принципе, что нам можно положить все, что угодно, но у нас, я так понимаю, сегодня будет вегетарианская шакшука. Мы уже нарезаем мы перец, да? Да, мы используем классические составляющие, это томат, яйца, э... И чесночок и используем перец. Э, болгарский или сладкий, как его угу. еще называют. Мы уже начали готовить заранее, потому что у нас, э, так сказать, рубрика будет наша называться «Завтрак за 10 минут». Вот, Мы уже положили на нашу сковородку, я так понимаю, лук, э, чеснок, да, порезали, и да. тушим это мы все вместе. Мы должны, да, слегка припустить, так сказать, припассировать. Э, добавляем перец. Так. Слегка его обжариваем, и потом уже будем добавлять томаты. Э -э, слушай, а вот ну, перец, это такая штука, простите, конечно, у нас в стране не все просто с финансами. Это дорого. Зимой это очень дорого. Мы можем заменить перец, э -э, допустим, на мороженый? Безусловно, можем, потому что перец один из немногих продуктов, который легко переносит э термическую обработку, ну, в смысле, заморозку. Mm. Поэтому заготавливайте в сезон сезонный перец грунтовой и используйте его. Запросто. Да, а мы уже знаем, благодаря нашему биохимику Глебу Репичу, что э, перец – это, в принципе, продукт, в котором очень много витамина С. Очень много. И когда его замораживаете, он не теряет свои свойства. Вот. Помимо витамина С, он еще и почти что рекордсмен по витамину А. То есть больше, чем в моркови даже витамина А, а это, безусловно, полезно для зрения. Так, ну мы, слушай, мы с тобой на самом деле и не озвучили э, полный рецепт. Давай, наша шакшука сегодня будет состоять из... Состоит из так, да. лук, чеснок, э, томаты, пряности, это тимьян, и паприка, перец сладкий, угу. чили по чили. вкусу. Ой, Ой, я чили. люблю острые, прости. А -а -а, ну ладно, я поверю тебе, ты, ты сегодня здесь шеф-повар, поэтому будет, будет вкусно. А как если если я вот не хочу готовить острую? Можно просто не класть чили. Да, ну этого... шашука чем прекрасна тем, что она очень вариативная. Ты можешь заменять какие-то ингредиенты, добавлять там все усложнять, усложнять. Можешь добавить кабачок, я не знаю там баклажан. И она будет вкуснее. Можешь сыр добавить, можешь если ну ты любишь мясо, поэтому угу. добавляешь, можешь добавить мясо. Я люблю мясо. Mm, люблю. Но, но это не вариант со мной. Я, я, мы это уже знаем. А, а вообще откуда ты взял этот рецепт? А, ну да. И... Есть у меня влоги э, рецепты и авторские, но также есть большой сегмент рецептов, которые я привожу из путешествий, потому что я люблю uh -huh. путешествовать. Этот непосредственно рецепт я привез из Эмиратов, где был вот год назад. Uh -huh. Они там, э, так понимаю, это, это основное блюдо, они готовят везде его, вот, да? Ой, слушай, как это тебе это да. шелма. Э, там же я попробовал аутентичный хумус, фалафель, э, салат э, э, фатуш. Uh -huh. Ну, то есть это прекрасная страна, где используют много пряностей, много свежих овощей. Очень красивые фотографии, рынки. Но вот, кстати, фотографии с моего огорода, на котором я выращиваю некоторые экзоты, которые увидел как раз у них на стерильных их рынках. Ты их там увидел и начал выращивать у себя? Нет, я уже приехал и увидел и думаю, класс, у меня же на огороде такое же растет. А, прикольно. То есть у нас на наших широтах можно вырастить и лагинарию, и мамардику, и более известный нут. Например, и чуфу это земляной миндаль. Угу. Ну, то есть на самом деле у нас земля плодородная, и можно выращивать ну, очень много продуктов, которые, казалось бы, не наши. Ну, наш чернозем известен на весь мир, как говорится. Так, Смотри, мы, уже мы потушили, припустили, да? да. И сейчас самое время добавить томаты. Я использую томаты в собственном соку, так как э, сейчас не сезон, и это на самом деле более полезно, более просто, эффективнее. И даже экономичнее, чем покупать парниковые томаты, которые ну, пластиковые, скажем так. Ну откровенно. да, в последнее время я, когда захожу в супермаркет, все томаты мне напоминают яблоки. Или, как минимум, мячик, они, которые они можно хрустят, играть. Блин, в как огурцы. Да. <laughs> вот, это мне помидоры. То есть, ты советуешь лучше покупать вот такие консервированные, украинские, чем не. Да, можете даже сами заготавливать. Это на самом деле очень просто. Ну, то есть, я в сезон заготавливаю томаты в собственном соку в большом количестве, потому что ну, я обожаю томаты и использую их много где. Uh -huh. Поэтому ну, заготавливайте в сезон, покупайте дешевые, грунтовые, вкусные, спелые, сочные томаты. Смотри, ты э, накрыл крышкой. Мы сейчас тушим. Это обязательная процедура или нет? Да, нам нужно, чтобы соус слегка уварился. Uh -huh. Вот, мы немножечко подержим, чтобы быстрее прогрелось, потому что все-таки прямой эфир. Поддержим под крышкой, потом uh -huh. откроем ее буквально минуточку, и будем. Ответственный момент делать лунки в нашей шапшуке и вбивать туда яйца. Ну, а так как у нас программа называется Завтрак, какой завтрак для тебя был самый самый-самый экзотический? Ой, ну прям экзотически не знаю. Ну, мне нравилось на Шри-Ланке, например, что они даже утром начи... Утро начинают, э, не как у нас там с яичницы или чего-то, они едят сразу кары. То есть они едят карри на обед, на завтрак, на ужин, и ты, ну, то есть, ешь острые карри, и соответственно, ты просыпаешься буквально вот так, вот, по щелчку, в минуту. Потому угу. что это ост... острая, пряная и безумно вкусная еда. Так они на все огну... они дышащие, что ли? Ну, они к этому привыкшие, поэтому Ух. для них это все нормально. нормально ну, это... Вот, да. Я очень хочу на Шри-Ланку, но я понимаю, что если я туда поеду, я не смогу там есть. Почему? Не любишь острые? Я не могу есть. Но будешь спасибо, как остров. все белые туристы. No spicy, no, no, spice. no spicy. No, spicy, no, spice. Запомнили, если мне Сейчас no мы делаем no лунки, да. ты как раз Лун. можешь поучаствовать и вбить сюда яйца. Ага, да. Это очень, очень ответственный момент. Добавление яиц в шакшуку. Я, я запомню и буду правильно произносить. Мы делаем вот такие небольшие лунки. Небольшие лунки, да. да. То есть у нас принцип в этом люди, то, что яйца не жарятся, они, получается, а. тушатся на соусе. Разбивай. Mm -hmm. Так, все, да, туда? Раз, два, три. Можете позвать для этой процедуры своего мужа, который любит зимнюю рыбалку. Так, в луночку. Раз. Есть одно яйцо. Ты знаешь, что я э, мастер разбивания яиц в лунке? В принципе, я просто очень люблю. Люблю. Давайте скажем честно. Я умею готовить только практически яичницу. В этом деле я мастер. Вот, смотри, как я чётенько все, аккуратненько выложил. Так. Теперь мы это немножко свежим молотым перцем, да, приправляем. Паприки, но это больше да. Паприка на самом деле больше для декора. Накрываем. Потому что я уже в соус добавил. Ага, накрываем и оно так тушится. Оно должно постоять буквально несколько минут, чтобы яйца схватились, но не, ну, не стали плотными. То есть они должны оставаться в середине, желток должен оставаться жидким, угу. чтобы ты мог хлебушек. Пахать. Пока наша шакшука настаивается. Мы приготовили тебе задание. Ну, мы. Я Начинается. приготовил тебе задание. Да. Ну, ты же настоящий кулинарный блогер. Ты знаешь много блюд, ты готовишь много блюд. Давай. 10 блюд из яиц за 20 секунд. Значит, я сейчас достаю телефончик. Я Флю... я... Да, подумай, подумай, я же я не прям так говори. Смотри, включаю таймер. Вот, таймер готов. Готов? 10 блюд из яиц от Эдика mm. Насырова, которые он точно готовил. Попробуй. Поехали шакшука, фритата, тортилья, яичница глазунья, омлет, яйца пошот, яйца вкрутую, ла-ла-ла-ла, плавающие острова, запеченный омлет, омлет рулет. Там в принципе все, но честно, по половину блюд ты выдумал у меня ощущение. Плавающие острова это какой-то остров в Ирландии, наверное, что это такое? Нет, это прекрасно. Это когда взбиваются белки и варятся на воде, то есть они опускаются в кипящую воду, накрываются крышкой и они пропариваются и получается такая очень воздушная практически пенка из белка которую подают ну вот там например спаржи будет она прекрасна ты же понимаешь что мы теперь ее обязаны приготовить ты вкусно о ней рассказал и ты должен ее вкусно приготовить может быть в следующую Легко. субботу так мы будем мы будем так сказать с тобой на островах а валя к нам приплывет на наши плавающие острова мы когда мы будем добавлять туда тимьян Тимьян мы добавляем в самом конце, потому что он у нас свежий. Uh -huh. Это такое очень легкое правило, которое стоит запомнить всем. Свежую зелень мы добавляем в конце. А сухую зелень пряности мы добавляем при термической обработке. Угу. То есть термическая обработка нужна, чтобы сухие пряности отдали все свои ароматы. Для свежей зелени это не надо, она и так прекрасно пахнет. Ну и лучше, конечно, растирать, не резать зелень, а растирать пальцами или рвать даже пальцами. Да, я знаю, я знаю, это Руслан Есенич, конечно, что вот их нужно вот так вот брать и вот так тереть, так нежно посыпать, чтобы они все отдали свой супер-пупер аромат. А куда еще можно добавить тимьян? Потому что, по-моему, это такая достаточно специфическая приправа. Как ну, как по меня. мне, она как раз не специфическая. Специфическое yeah. совершенно, и добавляется много куда. А я предлагаю, например, добавлять тимьян э, картофелю, если про овощи говорить, с бобовыми оно прекрасно сочетается, с капустой. Если mm -hmm. говорить о мясе, то оно хорошо работает э, со свининой, э, с рыбой, с курицей. Mm -hmm. э, еще я очень люблю тимьян в десертах. Например, в блоге у меня есть рецепт шоколадного печенья, где используется как раз тимьян. Это, ну, наверное, одно из самых вообще любимых моих э, mm -hmm. печеньев. Класс. Я, кстати, пробовал это печенье. Я предлагаю да, тебе оно... уже какую то да. тарелочки, тарелочки подготовить. Э, тарелочки. Ну, вот у нас есть тарелочка. Вот у вас сделаем. есть. Я даже знаю, где. Нет, нет, нет не стоит, не стоит. Вот. С чем подают шакшуку? Ну, шакшуку можно подавать со свежими овощами, можно подавать с хумуса, можно полить тахиной кунжутный соус. Ага, запомнил. Так. Вот, Но самый простой способ это подавать, естественно, со свежим хлебом. Это аутентично, чтобы было пито лаваш. что-то крышка непослушная. Mm -hmm. Все, на самом деле у нас все готово. Да, мы уже вот приготовили грузинский лаваш. А грузинский лаваш, я знаю, что он, в принципе, схожий с лавашами, которые готовят э -э -э, там, в Арабских Эмиратах, да? Да. Ну, там вообще, на самом деле, и в Арабских Эмиратах, и в Азии очень любят хлеб. Вот что mm -hmm. меня удивило. То есть они реально едят много хлеба. Так и я практически оттуда. Я тоже очень люблю хлеб. Я поедатель хлеба. Так, ты сейчас их разделяешь на порции, да, я так понимаю? Да, вот, ну, классически подается шакшука в маленьких небольших сковородках индивидуальных. Угу. Но поскольку у нас такое не нашлось, мы будем подавать уже давай. вам. Валюша, давай присоединяйся, ты наш супер-пупер дегустар потому что я то просто могу сказать вкусно. А ты скажешь, тут ароматы вот этого и вот этого, а перед здесь болгарских островов, допустим, каких-нибудь. Это так пахло, что я просто сидела всю студию и только ковтала, потому что ну так, а как, как правильно есть? И быстро, и просто, и очень вкусно. Нужно, нужно, Хочу, что нужно есть. положить. Нужно положить. Вот Ну, ну да. как, вот так, как вот. Валера, ну, ну ты рассказывай. Же должен, наверное, так. Берешь кусочек хлеба, вымакиваешь. По-перше, потрібно вам вилочки роздати, це як мінімум. ну так. Ні, я буду їсти руками. Ну, кому не да, Черпай немножко соусу. Я б цю страву, знаєш, як назвала тати на яєшня. Коли все є в холодильнику, отак все змішалось і так смачно, смачно та смачно. Мені подобається. Гаряча, але неймовірно смачне. Але, серйозно, я не відчуваю гостроти. Ну, я ж -чуть Це з любові до тебе полезеш. Ну, Це така гостра їжа, мені подобається. Тобто я ж бачу, що ти додав досить багато перцю чилі, але воно смачно. Я тебе я Ти змінюєш моє життя.